данный приговор, он э, скорее защищает интересы обвиняемых, чем интересы потерпевшей и интересы государства, которое должно заботиться о том, чтобы такое больше никогда не повторилось. Этот приговор не решает этот вопрос. И сейчас и Присяжнюк, и Погосян уверены в том, что они могут уйти от ответственности. Через какое-то время они могут выйти и продолжать свою преступную деятельность, набравшись опыта и научившись прятать доказательства и скрывать их более качественно, чем они это сделали в этот раз. Поэтому мы считаем этот приговор неудовлетворяющим ни интересы общества, ни интересы нашей потерпевшей, которую мы представляем. Поэтому будем его обжаловать в апелляционном суде, если надо, и... В высшем специализированном суде пока мы не добьемся объективного, справедливого решения. Законом предусмотрен 15-дневный срок. Вот мы в эти сроки будем подавать. Меня зовут Василюх Виктор, я адвокат социальной программы народный адвокат Николая Катеринчука. Виктор Борисович, как вы относитесь заявлениям прокуратуры на сегодняшний суд, вы только сказали, что как бы участие каждого и вина кожного ривня, то есть вы на это Мы прекрасно понимаем, мы тоже все юристы, мы прекрасно понимаем, что у всех разное участие, разная вина, но вина каждого из них заслуживает пожизненного наказания, потому что они все втроем изнасиловали, все втроем убили жестоким способом. Кроме того, суд указал только один, одну, скажем так, отягчающее обстоятельство, одно указал предусмотренный закон. А там есть, как бы немножко тоже больше. Там есть и совершенная группа лиц, и совершенная с особой жестокостью и так далее. Там есть еще ряд отягчающих вино обстоятельств. И, конечно же, суд правильно Указал, что нет ни одного смягчающего вину обстоятельства. Поэтому, кроме того, ни один из них вину не признал. Что говорит о том, что они должны получить максимальное наказание. Они не раскаялись и не собираются исправиться. Они не становятся на путь исправления. Поэтому они должны получить максимальное предусмотренное законом наказание. Пожизненное заключение. Вы знаете причину, почему мама спешно так ушла? Что она мы хотели с ним пообщаться, но она умная. Я, была, могу я думаю, что она моя. Да, ну, я думаю, что ей тяжело, но ну, не знаю. Мы не можем я это думаю, комментировать. Что... И я бы хотел еще обратить внимание, что то, какой был вынесен мягкий приговор, это как раз э, подтверждает то наше опасение, что выливание грязи на личную жизнь Суровицкой в последнее время и обсуждение именно ее личной жизни направлено на отвлечение внимания общественности от приговора. Больше от более мягкого приговора. Обсуждать личную жизнь матери в тот момент, когда идет суд, это по крайней мере ну, неэтично. Если уже даже журналисты считают, что есть какие-то там у нее что-то, что интересно людям знать, да, это можете обсуждать после вынесения приговора, когда это все закончится. И обсуждайте ее сколько хотите. Если это кому-то интересно, будет после вынесения приговора.